Добрый день, болгарочка-варяг. Снимать не планировал. Принесли с тем, что она заклинила и не крутит. Вот пытаюсь провернуть крыльчатку, она стоит. И самое интересное, вот полностью сухой корпус редуктора. Выкрученная гайка, которая находится вот здесь вот. И даже это уже не гайка, это уже даже кольцо. Видите, как раскатала гайку. Она уже слезала с грани, стала похожа на колечко. Якорь был. Электрика была перегрета, поплыла пластик, прилепила якорь, порвала, видите, вот все. Но перегрета была даже вот эта вот часть, потому что видно, что перегрел ее. Не хочет лазить, пока ладно. Видно, что по кнопке видно, что кнопка была тоже перегрета. В общем, даже все в этой машине было перегрето. Вот я пометил 3 ламельки, они имеют увеличенное сопротивление. Если вот нормальные ламельки между собой 0,9, между собой, ну, 1,5 пускай покажет. Теперь меряю вот эти вот ламельки. Видите, 3,0, 2,5. Вот 1,5 и 2,7. Видите, увеличено сопротивление. Вот если возьмем другие, 1,4, 0,7, 0,7, 1,4. Увеличенное сопротивление, где-то, короче, у них уже что-то отгорело. А поплавились вот эти вот пластиковые изоляторы, которые стояли в корпусе статора. Вот между башмаками, вот здесь вот в этих местах они стояли. Вот видите, даже еще кусочек ее остался. И вот так она работает. Гаечка здесь на 6 миллиметров. Вот винт на 6. И вот эта вот гаечка у него закручивается. Поставлю вот такую с пластмассовым стопорком сюда. Пытался засверлиться здесь с этой стороны. Точнее, засверлился. Хотел нарезать резьбу на 3, сломал метчик. В общем, получилось только приклеить на китайский быстрый хитрый клей. Надеюсь, будет работать. Так, собираю пружинка. Далее промазал силиконом верхнюю крышечку редуктора, так как она имела подтеки, выбегающие наружу смазки. Все.
шлицы шестерен соединились. Да, она постояла, подсохла немножко силикон, и сейчас я ее закрыл. Чтобы включить эту болгарочку, надо сначала надавить вот сюда на краешек, чтобы, видите, она приподнялась, потом только толкнуть, надавить наверх, она зафиксируется и отключается также. Просто толкнуть ее вперед не получится. Какую-то я встречал болгарку, уже не помню. У нее надо кнопочку смещать в какую-то или в эту сторону, уже я не помню. После этого тоже толкаются кнопочки. Обращайте внимание, на кнопочках как бы это все нарисовано. Окончательная проверка полностью собранной болгарочки. Ну, все работает. Звоню клиенту, отдаю. Да, проверю, как работает стопор. Блокировочка работает.